пойду в мол, куплю себе новые джинсы. Но это не все. Это я не хочу generalize, говорить, что все такие, но много из моих друзей не такие, к сожалению. Анжелика говорит, ну наконец, расскажи о самом переезде, как и почему, как ты адаптировалась, родители, как дальше развивалась и пришла к YouTube. Приезд, я очень быстро адаптировалась к этой культуре.